га, да, де, ду, и, инги, инга, нан. Аба, задняя стена ага. Адар, лук. Аманки, энки. Амуш, 3. Ан, делать. Ан, небо. Ан, вещь. Анатомеа, все сущее, вселенная. Анба, дар. Ангиг, отвращение. Андара, пояска. Анзе, защитная синь. Анлам, вид одеяния. Ансуб, сияние. Анхуль, злодеяние. Аштар, вопрошать. Ашер, ритуальный плач. Аште, трон. Бар, стена. Бирин, лев. Га, храм. Га, приносить. Гашан, госпожа. Гашананна. Гашангаль. Гашангикуга. Гашан иригаль. Гашан Исина, Гашан Кигала, Гашан Марки, Гашан Мак, Гашан Сумум, Гашан Хурсага, Гашан Шубур, Гашан Шубур, Гашан Эгала, Гашимбу, Гелен, потерянный, Гашимбу, жезл. Ген, диадема. Ген, быть. Ген, Ива, Гин, служительница богини. Дамаль, обширный. Дэшана, мать мужа. Ди, идти. Дид, один. Димер, бог. Думу, дитя. Думузит. Думузит Абзу, душ, мифическая птица. Зе, искривлять. Зеб, добрый. Зен, давать. Иби, глаз. Изин, праздник. Ималь, дикая корова. Ир, нести. Канан, кашан. Госпожа. Киг, место. Киган, любить. Канан, шумер калам. Кинга шанана, кумаль, инспектор каналов. Лабар, жрец. Либир, вестник. Либирси, друг жениха. Ма, дом. Ма, течь. Ма, где? Мазезе, маль, находиться. Мальга, предусмотрительный. Мар, класть. Марза, ритуал. Машгурум, некое дерево. Ме, я. Мер, дождь. Мер, лезвие. Мери, нога. Мериси, большой палец. Му, дерево. Му, пенис. Мубар, огонь. Муги, тростниковая подстилка. Мугиб, жрица. Мугим, пест. Мудна, супруга. Мудру, скипетр. Мула, некий демон. Мулу, человек. Мулуг, игла. Мулиль, Энлиль. Мунгар, земледелец. Мунгур, обладание. Мунимар, финиковая пальма. Мункут, сборщик налогов. Муну, кровать. Муну, пастух. Мутин, самец. Мутин, виноград. Мутин, девушка. Мутин, сокол.
Мутин, гештин. Мутинана, гештинана. Мушлаби, молчание. Мушту, ухо. Мушуба, жребий. Нан, судьба. Нангашан, благородство. Нангин, служение богине. Нангугзу, мудрость. Нанлулу, человечность. Нансаг, наслаждение. Нансипат, пастырское служение. Нантар, рок. Нантиль, жизнь. Нанумун, высшая обитель богов. Нанагир, благородная леди. Нанарим, заклинание. Нама, поташ, нога. Нигинмар, святилище, ассоциируемое с богиней Инанной. Нунус, женщина. Паданусунус, паданунус. Пеш, смоковница. Суба, пастух. Судбаль, долговечный. Та, что? Тагин, как? Таш. Почему? Тугмезера, грязная тряпка. Масло. Звери. Умун, повелитель. Умун-банда, лугаль-банда. Умундара, ниндара. Умун-музида, нингишзида. Умунси, правитель. Умунурта, Нинурта. Уру, город. Урубат, высший град. Урузеп, город Эриду. Урукук, город Урук. Ушур, соседка. Хемаль, изобилие. Ша, совет. Шатиди, делать чистым. Шап, сердце. Шагабата, вчера. Шагмар, жажда. Суп, целовать. Шеп, кирпич. Шекуршаба, храм. Шекуршак. Шена, ласточка. Шенбуна, черепаха. Шенкили, маленькое животное. Шенкили, мангуста. Шер, власть. Шермаль, надежный. Ши, дыхание жизни. Шейпан, горло. Шумдум, губы. Шумун, альфа, волшебная трава. Альфа. Шушер, штандарт Бога. Эзе, овен. Элум, зубр. Энен, слово. Эре, невольник. Дуг, говорить. Ки, земля. Шу, ладонь. Галь, большой. Лу, человек. Дом. Гар, класть. Шаг, сердце. Кур, гора. Лугаль, царь. Уд, день. Иги, глаз. Куг, светлый. Ан, небо. Сак, голова. Эн, владыка. Входить или выходить. Ак, делать. Губ, ставить. Ген, идти. Галь, находиться. Ник, вещь. Ири, город. Де, нести. Зид, правый. Ги, возвращаться. Макс, могучий. Иним, слово. Ме, быть. Дингир, бог. Вода. Думу,
ребенок, дуг, добрый, зу, знать, рука, мэ, животное существо, живое существо, шум, давать, ла, вещать, нам, судьба, са, равный, иль, поднимать, нин, госпожа, ду, выпрямлять, тар, резать, ка, саг, хороший, ге, я, гу, ше, гу, голос, калам, шумер, туку, брать, гу, есть, ду, расстилать, ама, мать, мама же, му, имя, де, лить, зиг, вставать. Да, хватать, пад, находить, те, приближаться, аг, мерить, урсаг, герой, собачья голова, кур, входить, суд, далекий, за, ты, тут, рожать, отец, ка, рот, си, рог, гири, нога, хуль, радостный, уг, люди, ус, соседний, ни, страх, нун, принц, шуб, падать, гуд, бык, заг, сторона, буквально плечо, гиш, дерево, бар, откладывать в сторону, ри, направлять, гуль, разрушать, сипат, пастух, племящий рога, му, год, туш, садиться, ну, ложиться, ше, ячмень, си, наполнять, му, расти, она, что? Дирик, превосходный, сиг, помещать, гиг, большой, ду, совершенный, хуль, злой, тиль, проживать, кур, различный, баль, переворачивать, так, касаться, тур, маленький, хурсак, горная гряда, ра, бить, эш, часовня, загин, лазурит, горные бусы или бусинами, трава, эд, подниматься или спускаться, уд, буря, ид, водный поток, куд, отрезать, дагаль, обширный, аба, кто? Па, ветка, гештук, ухо, одеяние слуха, бараг, помост, зи, жизнь, буквально дыхание, диб, проходить, гид, длинный, бар, внешняя сторона, ма, лодка, дам, жена, и масло, мунус, женщина, слеза, ген, прочный, нам лугаль, царствование, судьба царя, калак, крепкий, мэ, битва, хегаль, изобилие, шуль, юноша, заль, переходить, эне, он, она, шеш, брат, саг, бить, габа, грудь, наг, пить, хили, красивый, тиль, полный, сикиль, чистый, дили, единственный, эгаль, дворец,
Мушен – птица. Эдин – степь. Кеше – связывать. Хуш – яростный. Абзу – подземные воды. Нин – сестра. Амаш – загон для овец. Ку – рыба. Шар – многочисленный. Тукуль – оружие. Ур – корень. Ми – любовь. Нигин – бродить. Шу – покрывать. Намтиль – жизнь. Лу – изобильный. Уду – овца. Гуру – нести. Су – мясо. Дур – задница. Тур – загон для скота. Туг – одежда. Де – собирать. Силим – здоровый. Така – забывать. Ба – делить. Сиг – класть. Зу – зуб. Нинда – хлеб. Итит – месяц. Уехать. Гиг – ночь. Дим – творить. Га – молоко. Кхаль – редкий. Пириг – лев. Куш – утомленный. Ги – ночь. Ам – дикий бык. Гири – заль – радость. Зами – хвалить. Гур – поворачивать. Кибаль – мятежная страна. Ашаг – поле. Теш – согласие. Ди – суд. Китуш – место жительства. Сахар – песок. Сахар – песок. Ки – секиль – девушка. Чистое место. Аб – корова. Ги – тростник. Неби – себя. Кар – убегать. Дуль – складывать вместе. Куг – драгоценный металл, блестящий. Ур – тот. Шир – песня. Тах – прибавлять. Киг – искать. Мелем – ужасное сияние.